Говорит, Артем Чемекин, Благодарю команду соперников в молодом составе. Как бы... Наверное, поздравляю в в руководство Черкас, которое развивает украинский баскетбол в составе молодых исполнителей. Вот. Ребята с нами боролись, бились. Честно, мы где-то перехватили инициативу в конце, наверное, за счет какого-то опыта. Хотя, опять-таки, к нам добавились три игрока, два-три из них в составе высшей лиги провели часть сезона. Кто-то после травмы восстанавливался. Плодотворная работа, и, наверное, вот, в данном случае мой коллектив, сейчас мы играем без легионеров, как и команды соперников, наверное, вот, от огромного желания, наверное. Вот, ну, есть над чем работать. Очень, очень такая игра напряженная получилась. Ребята с команды МАФП кусались, бились до конца. Вот. Но за счет, наверное, какого-то опыта мы перехватили инициативу и нам удалось одержать победу. Друга перемога в останніх восьми матчах на в психологичный план. Нам не удалось обыграть Николаев, не удалось 10-ку брали Сфера, 3 очка. Вот. В общем, разница там 2-3 очка, Одесса, да, Одесса, МК Одесса. И вот, как бы где-то, наверное... У нас были проблемы с первым номером, вот они, как бы, Саша Паченко подъехал, немного разрядились, вот чуть-чуть нам легче стало выводить. И Дмитрий Липовцев, который вообще, значит, до этого играл фактически в стритбол, вот, он теперь играет на трех-четырех позициях. То есть вот показатель, как бы, как тренер использует игрока, который, в принципе, никогда не играл первого номера. Вот у нас были, ну, были проблемы с этой позицией, мы их немного подрешили, вот, и чуть-чуть легче стало нам организовывать игру. Вот получился результат, какой есть. Но опять-таки, благодарю свою команду и команду соперников за отличную, интересную игру в составе укра украинцев. Спасибо. Ну, с точки зрения там, зрителя, я думаю, игра получилась интересна. До конца сохранял, не знали, кто выиграет, и сохраняли интригу до конца. Большую интригу. Я даже видел, что некоторые при минус пяти встали, уже хотели уходить из зала. А потом так тык-тык. И за шторки глянули и вернулись. Вот. Благодарю всех, кто пришел на игру. Хорошая поддержка. Mm -hmm. Мне показалось, все-таки нас стало меньше немного, да. Есть пустые места на трибунах. И, конечно, ну. Может, подошли потом, но вначале, по крайней мере, один ряд был пустой. Спасибо, еще раз повторяю, да, что в такое время вы находите желание прийти, поддержать любимую команду. Спасибо вам. Помочишь. Хорошую смотрел я игру во Львове. Очень мне нравятся молодые игроки э, у Черкас. Мы более опытные в этом качестве, но по желанию, по отдаче, по самоотверженности они в некоторых моментах превосходили сегодня нас. Э, я рад, что мы выиграли. Выиграли в такой тяжелой концовке. Мы проявили характер. Давненько мы... Не побеждали такие матчи. И они были раньше связаны с американцами, а сегодня мы выиграли украинским составом. Это радует. Поэтому не, не хочу сейчас там говорить, кто лучше, хуже. Но в принципе результатом доволен. Работали сейчас больше сыгранностью, но вы видите, сколько потерь глупых, необоснованных, непонятных. Без первого номера тяжело играть. Панченко не в тех еще пока кондициях, чтобы выдержать 30 минут, 40 минут, и пока в стадии э, поиска чувства игроков. Потому что в некоторых моментах делают это автоматически, не думая и не используя сильные стороны игроков. Работаем над этим. Уже сегодня игра была лучше, чем мы с каждой игрой улучшаем. Если бы такой состав у нас был бы с Одессой, бы, то я думаю, что результат, наверное, был бы другой. Потому что мне кажется, что мы бы легче бы ее победили. Ну, победили бы без вопросов бы, но, по крайней мере, Черкасс и фары мне понравились больше. Плюс 10 в стартовой четверти было, и что приловка минус 5 заняться? Играли все все 10 человек. То есть, я же говорю, сейчас идет переоценка ролей в команде. Когда были американцы, все просто было. Отдал влево, отдал вправо, нашел кого-то, он играет индивидуально. А сейчас надо самому решать задачи. Каждый игрок с амбициями, очень большими амбициями, не знаю, с чем они связаны. Каждый игрок в команде. И он пытается в одиночку решить исход матча. Идет притирка сейчас, определяется, кто лидер, кто подыгрывающий, кто хороший защитник, кто хороший пасующий. То есть определяется. Сейчас ну, идет притирка внутри коллектива. Поэтому вот не обосновался, я решу. Каждый выходит, берет мяч, там, и вы видите, к чему это приводит. Нет командной игры, нет командной защиты. С каждой игрой это, ну, я вижу, что процесс сдвинулся с места, и теперь есть цель у команды. Раньше была цель, я выйду. И забью. я выйду, покажу. Предыдущие игры показали. Ну хорошо, ты забил, команда проиграла. Сегодня я увидел, что многие игроки жертвуют своим эго, своими личными для пользы команды. Это меня радует. Резин под вопросом был очень большим. Я его держал до последней минуты, не выпускал и не тренировался после приезда ни одной тренировки. Сегодня с листа вышел, обкололи его, напился таблеток там и я его выпустил под большим вопросом. У него паховая боль ну, по кольцах и очень тяжело двигаться и сидеть на ногах отработал концовку четвертую конец четвертой и, пятую, и пятиминутку вопросов нет были вопросы по защите но ну, не тренировался человек гуменюк ну я же говорю очень много амбиций дайте мне играть я выйду и покажу пожалуйста даже в ущерб команде я пытаюсь его выпустить чтобы разозлить не все получается. Не все получается. Ну, вы видите, уже более осмысленное движение. Более осмысленное движение в нападении. То есть пришли три игрока. Я всеми тремя доволен. Все усилили команду, каждый игрок усилил. Каждый игрок хочет доказать, хочет играть в Суперлиге. Они играли в Высшей Лиге, теперь они... И я доволен. Доволен, доволен ну, каждым игроком, каждый по своему интересам. Наша задача раскрыть их лучший потенциал и ввести ну, без проблем в состав. Я думаю, что сейчас ну, движение пошло. <говорит> На ваш счет, какой матч будет решающим для попадания в плей-офф? А? Завтрашний, послезавтрашний, следующий. Каждый матч – это борьба. Мы вышли на такую грань, когда мы ошибаться уже не имеем права. И зависеть от кого-то я не привык, никто нам не дарил выигрыши, победы там. Поэтому мы настраиваемся на каждую матч. А почему Липовцев первого, а не Доленко? Доленко не может, он сказал, я не могу. Сам. У него были амбиции в начале сезона, я, говорит, первый номер. Я хочу играть первый номер. Потом он сказал, говорит, не могу. Поэтому он играет во второй позиции, а Липовцев универсальный игрок, который играет с первой по четвертую позицию, может играть с первой по четвертую.